Главный вымогатель всея Руси сидит перед дверью. Тихо, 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 спокойствие. Макс, сыр. Все, свободен, отходи. Белый, сыр. О, потерял. Быстрее. Алиса. Алиса. Не выдержала женская душа. Убежала. Алиса, твой кусок остался. Алиса. Давай быстрее обратно. Быстрее, быстрее, быстрее. Быстрее. Кто сидел около двери? Кто просил? Кто это был? О-о-о. Нет, все съели, она прятать. Теперь я знаю, кто самый не голодный.